Всем привет! Сегодня приготовим один из популярных рецептов, которые есть на ютубе. Это домашняя вареная колбаса. Посмотрим, все ли так гладко, вкусно, просто и так ли на самом деле, как рассказывают популярные блогеры. Итак, для этого нам понадобится куриное мясо. Кто-то берет целую курицу, кто-то берет одни ножки. Я же взял 4 голени. Итак, каждую голень разрезаем вот так вот пополам. Ножка отдельно, бедро отдельно. Полностью все мясо, которое вы заготовили, отправляем в отдельную глубокую кастрюлю. Сюда же в кастрюлю добавляем 1 столовую ложку соли, 6-8 горошин душистого перца, 15-20 горошин черного перца, 3-4 зубка чеснока, не слишком больших 3 лавровых листа, небольшую горстку зерен горчицы, ни в коем случае не добавляйте порошок горчичный, половинку средней луковицы. Еще я сюда добавляю немного молотого черного перца. Забегая наперед, я вам скажу, что все, что я добавил, его оказалось мало. Дальше вот это все, что есть, нужно хорошо залить водой. После этого отправляем все на плиту, на средний огонь. И все, что есть в кастрюле, нужно будет варить 2 часа. Смотрите, во время того, как будете варить, вам нужно обязательно будет попробовать бульон. Бульон по вкусу вам должен будет очень хорошо нравиться. После того, как вы 2 часа отваривали мясо, снимаем кастрюльку с огня. Вынимаем мясо в отдельную тарелку и дадим ему немножко остыть, но не слишком сильно. Вы мясо должны будете разделывать руками. Смотрите, во время того, как я отваривал мясо, бульон я пробовал. И по мере необходимости я еще добавлял немного соли, немножко черного молотого перца. И как вы заметили, в этот бульон я добавил немножко морковки для вкуса. Самому мясу нужно будет дать немножко остыть, но не слишком сильно. Так, чтобы вы мясо смогли разделывать руками. Мясо нужно в дальнейшем будет отдельно Полностью все от костей. Бульон не выбрасываем. Его нужно будет процедить в отдельную тарелку 300 мл. Пока мясо будет остывать, нам понадобится один красный бурячок сырой. Его нужно будет почистить и натереть на той терке, на которой обычно натирают картошку на дранике. После того, как натерли бурячок, берем медицинскую марлю, отправляем натертый бурячок на марлю и выдушиваем из него сок. Нам нужно сделать так, чтобы было 3-4 столовые ложки сока. Когда мясо немного остынет и вы сможете брать его хорошо руками, нам нужно мясо отделить от кости, убрать полностью всю шкуру, все хрящи и все косточки из мяса, так чтобы осталось в тарелке одно лишь мясо. Делайте все аккуратно и убирайте полностью все косточки и все хрящи, чтобы одни в дальнейшем не повредили вам блендер. Ну вот как-то так у меня все получилось. Вот такая тарелка мяса и такая тарелка костей. Все кости идут на выброс. В чашу блендера отправляем полностью все мясо. В том рецепте, который я смотрел, сказано, что в чашу блендера нужно добавить 1 чайную ложку натертого мускатного ореха. И все, больше ни про какие специи речи не шло. Но смотрите до конца. Накрываем блендер крышкой и начинаем все хорошо измельчать. Сразу же скажу: вы будете немного все измельчать, но блендеру будет тяжело. Поэтому берем отдельную миску с процеженным бульоном 300 мл. И сюда в бульон нужно добавить 25 грамм желатина. Берем ложку и желатин нужно будет очень хорошо размешать. Нужно сделать так, чтобы желатин полностью растворился в этом бульоне. Если желатин будет плохо растворяться, его нужно будет установить либо на водяную баню, либо же отправить в микроволновку три раза по 10 секунд. Таким образом желатин очень хорошо растворится. Ну а если ваш бульон будет еще хорошо теплым, то желатин в нем растворится без всяких дополнительных манипуляций, просто хорошо размешал. Дальше смотрите, в чашу с мясом нужно будет отправить 4 столовые ложки сока из красного буряка. А затем в чашу вливаем половину бульона с желатином, накрываем крышкой и начинаем все хорошо перемалывать до однородного состояния. Смотрите, перемалывать нужно будет где-то примерно минутку-полторы. Затем снимаем крышку с блендера и отправляем полностью все остатки бульона, которые вы приготовили. Повторяюсь, в общей сложности это должно быть примерно 300 мл. Обратно закрываем все крышкой и перемалываем еще примерно 2-3 минутки до однородного состояния. Когда вы закончите все перемалывать, масса в блендере должна будет получиться похожа на манную кашу. Ну а дальше все нужно будет разложить в форму для того, чтобы все хорошо застыло и было похожим на колбасу. Самый банальный способ, это как у всех видео, берем пластиковую бутылку, отрезаем горлышко и все полностью, что есть в чаше блендера, отправляем в эту пластиковую бутылку. После того, как вы все отправите в бутылку для застывания, ее нужно будет установить в холодильник примерно на часа 2-3 для того, чтобы все хорошо застыло. Итак, через 3 часа будем снимать пробу. Смотрите, бутылка разрезается и от бутылки все хорошо отстает. Потому что я вижу, получается все очень хорошо похоже на вареную колбасу. Смотрите, друзья, по внешнему виду, на ощупь руками, потому как она нарезается ножом, она 100% похожа на вареную колбасу, которую продают в магазине. Но все же есть одно но, и я скажу, что это большое но, о котором не говорил ни один блогер. Имеет ли место быть этому рецепту? Да, на 100% да. Этот рецепт заслуживает внимания, можно готовить. И я думаю, что вы откажетесь от покупки магазинной вареной колбасы, потому что вы знаете, из чего вы это сделали. Но все же расскажу вам о том но, которое есть. Смотрите, друзья, после того, как я попробовал один кусочек этой колбасы, я остался недоволен. Почему? После того, как я добавил мускатный орех, я вам сразу сказал, что мускатный орех добавлять нельзя, только портит вкус. И после того, как я перемолол полностью все, что было в блендере, нужно было попробовать. В готовом продукте, в готовой колбасе такое ощущение, что мы ни грамма не добавляли, ни соли, ни перцу, никаких специй. Потому что, когда мы варили, все осталось в бульоне. А бульон, когда мы добавляли сюда, он не передал те специи, которые нужны для этой колбасы. Потому, когда вы все перемолите в блендере, обязательно попробуйте и обязательно тогда добавьте специи. Буду ли я еще делать такой рецепт? Да, буду, но уже с исправлением ошибок, потому что получилось все шикарно. По виду, по вкусу, не так шикарно с первого раза, как должно быть, но я уверен, что второй и третий раз получится все просто на высшем уровне. Так что этот рецепт можно с уверенностью рекомендовать, пробуйте, делайте, доводите его до ума, под себя, и я уверен вам, он сильно понравится. Ну что ж, друзья, на этом у меня на сегодня все. Если вам понравился мой рассказ с небольшими замечаниями, обязательно поставьте лайк, поделитесь видео с друзьями. Ну а мы с вами встретимся в новых видео на канале Аппетитная кухня. Всем пока, всем до скорых встреч.